Shala Goswami, Dadas Gopal Saraswati Mahanta Puja, we are hearing Jagannath Katha. Mother, what? Сегодня что будем слушать? Джаганнат, игры Джаганнатхи или вот прославление Чосати Махант, всех спутников читания Махапрабху? Махал. Вайшнава Катха. Вайшнава Татва. Чосати Махант. क्या वाले केक ना खाजा दे दो माल सब चीज दे देना थोड़ा थोड़ा हैं हैं टोकरी भर के दे। सुनो ये आपका काम में आएगा, जो दोगे काम आएगा। सब चीज दे दे सजा के, दोनों दोनों में करके दे दे, नहीं तो हाँ दे दो आने पॉलिथीन में करके दे दे। हाँ अच्छा सुनाओ। Our Sampradaya, Chaitanya Mahaprabhu, his with his Braja Parikar, Braja Leela, with his Braja Dham, everything Chaitanya Mahaprabhu, Nityananda Prabhu, Advaita Prabhu, Srivas Pandit, Gadadhar Pandit, everything is, everybody is calling, all Braja Mandal, and Baladev Prabhu came, Radharani came, and Naradishi came, and Mahavishnu and Krishna, all are came. В нашей сампрадае Чайтанья Махапрабху, когда пришел в этот мир, он с собой привел всех вечных спутников из Враджа. Шримати Радхарани, Баладева Прабху, потом кого там еще? Всех, кто был, Махавишну, и сам пришел. But not thinking only any man, human, woman, yeah, any things is came. That is not thinking only like all are came within Gurudev, a meeting, like is not ordinary. Не думайте, что все, кто с ним пришли, это обычные личности. Вот так же, как я понял, к Гурудеву пришли тоже необычные личности. Также из Чайтаньи Махапрабху пришли из духовного мира необычные спутники. Там не было обычных людей. Like one garden has orange tree, apple tree, pineapple, coconut, and betel nut, and guava, many things. Similar, Brajabhumis, all Brajavasis have separate, different, special, mercy, special, qualities, special. They are all place, everything they have. Therefore Krishna coming time, not only himself come, he is calling on all Parikar. Так же, как в саду существуют разные фрукты, гуава, бананы, манго, и у каждого из этих фруктов и растений, и цветов есть свои особые качества. Также и Чайтанья Махапрабху, он пришел со своими спутниками, у них все они наделены особыми качествами. All Brajavasis have special grace, qualities, mercies, and another person how can helping. Therefore Mahaprabhu bring with him Shala Goswami, Ashta Kaviraj, Dadas Gopal, Chosati Mahanta. У каждого из Бриджабаси есть свои особые качества, и с помощью этих качеств они могут помочь другим дживам. Поэтому Чайтанья Махапрабху, он привел в этот мир вот Аштакавираджев, Чосати Махант, всех своих спутников, которые Двадаши Гопалов, всех этих спутников, которых мы можем видеть вокруг него. I am already Madhavananda Prabhu's near giving class every day evening time 5 o'clock. That time mostly half complete, half more will be complete. All are glories, specialities. I am telling him, he Russian is now
changing, translating, then distributing everybody. This is soon will be popular and famous everywhere in Russia. Only for Russia, no for America, no other country. Why he is specially write every day 1 hour, half an hour, 1 year to taking classes and translating. Каждый вечер ко мне приходит Мадхавананда Прабху, и я ему рассказываю о славе Чайтаньи Махапрабху и его спутников. И скоро ожидается, что Мадхавананда Прабху он все это переведет и опубликует в форме либо видеозаписи, либо в форме книги в России. И это будет только для России, больше ни для кого. He is working hard every day. He is coming my near after evening time and sometime afternoon time. And all glories already telling. Then I like before Gaur Purnima, I try to all finishing. But Chaitanya Mahaprabhu Nityananda saying, you have not possible bhajan. Then you every day remembering that Jasuti Mahanta's name, Sala Goswami's name, offering Dandot Pranam, begging mercies for Guru Varga's near, then their place and all causes mercy is coming, automatic bhajan will be easy. Мадхавананда Прабху, он каждый день ко мне приходит либо в обед, либо вечером, он работает очень тяжело. И я надеюсь, что я успею до Гаура Пурнимы рассказать, вот эту работу, которую мы с ним ведем, мы закончим, и появится какой-то результат этого всего. Вот. Чайтанья Махапрабху, он сказал, вот этот момент очень важен для нас. Если вы не можете совершать баджан, то есть у вас нету ни вкуса, там ничего, то вот этих всех спутников Чайтаньи Махапрабху, Чосати Махантов, Аста Кавираджей и вы должны помнить их имена и молиться им о милости. И тогда от них придет сила совершать баджан. My Vaishnava bhajan how? Sankhya Purvaka Namagano, Natirvi, Kala Vasane Kritu. Sankhya Purvak Nam, and after Dandot Pranam. All Vaishnavas name, remembering and offering Dandot Pranam. Sankhya Purvak Namagano, Natirvi. Kala Vasane Kritu, complete day, morning time, evening time, afternoon time, definitely offering pranam, remembering them, then their mercy automatic coming, like grandfather, father, grandchildren's for thinking. More than my Guru Varga, they are very kind. Only one time remembering, then telling, oh, your Guru is very good, teaching you. Nice. Your father, grandfather, respect. Then say, oh, Guru, Param Guru, Paramesti Guru, Paratpar Guru. Oh, then they have bhajan. All fruits is giving on children. Tell me. Только посмотрите на то, как наши Госвами, они совершали баджан. Они сначала повторяли определенное количество кругов, Шанка Пурвака Намана Типхи. Потом после этого они предлагали поклоны всем святым местам, всем личностям, всем вайшнавам, спутникам Чайтаньи Махапрабху, и Нанды Махараджи, и Шоди, всем. И мы должны также следовать по их стопам, повторять святое имя и пометовать 6 Госвами, спутников Чайтаньи Махапрабху, и просить их о милости. Они проявят к нам сострадание непременно. Так же, как, наверное, Прабхуджи хотел сказать, что дедушки в семье, они к внукам относятся с такой большой любовью и готовы заботиться о них день и ночь. Также и вот эти все старшие преданные, как 6 Госвами и другие спутники Чайтаньи Махапрабху, они, если мы молим их о милости, они даруют нам эту милость, они дадут нам, вроде как Прабхуджи сказал, плоды своего баджана. Some days before I came here,
Then Gurudev Ji says they have to go Nitya Lila. So this place is very bona fide place. Guru Maharaj disappears here too. Then I am remembering him. His inspiration, then is possible. Everything. All Guru Varga came, nice program, nice feast. But this is not for the eating. This soul for. Very lucky persons there is came today and hearing glories, worshipping, and they following. The anything is doing. Haridas Thakur, Samadhi from Mahanta came, Siddha Bakul, Tota Gopinath, Gambhira, and all came. All are very happy. And they are offering own bhoga, Haridas Thakur. Some offering bhoga, Mahaprabhu, Swarup Damodar, Rai Ramananda, Sikhi Maiti, Madhavi Devi, Kashi Mishra, Sarvabhauma Pandit. Some own group, they are offering bhoga. Sanatana Goswami, Rupa Goswami, Jiva Goswami, Gopal Bhatta Goswami, Raghunath Goswami, Raghunath Das Goswami. One group offering. Another group offering Krishnadas Kaviraj Goswami, Ramchandra Kaviraj, Govinda Kaviraj, Sulochana Thakur, this Chiranjeev Sen, Mukund Datta, Narayana Sarkar Thakur, and then like this, they calling, remembering, eternal Guru Varga, they are giving eternal word to bless. This is our bhajan life. Значит, сегодня у нас тут праздник был. Находясь в Джаганнатха-пури, Шрила Гурудев, он ушел в Нитья-лилу, и у него, я так понял, у него было желание почтить вот этих всех личностей, предыдущую до него, предшествующую до него Гуру Варгу. И сегодня поэтому как бы Прабхуджи он устроил вот этот праздник. Сегодня мы почитали там, ну, как говорят, 200 личностей до Шрилы Гурудева. Вот, и были приглашены разные группы преданных, там из Сидха Бакула, еще откуда-то, из Самадхи Харидаса Тхакура, преданные из других храмов. Они пришли, они принесли свои подношения для личности из нашей Гуру Парампары, которых они почитают. И всю эту бхогу они сегодня предлагали вот этой всей Гуру Варге. И не только предлагали бхогу, но также старались памятовать их величие, их качество. И когда мы помним о них, автоматически от них приходит к нам милость. Gurudev teaching was all are respecting previous Acharya, then coming Anurag. This is called Rati. This is called love. Otherwise, I am looking movie and ordinary people, ordinary places will be attachment, then lost in life. Therefore, no thinking about anybody. All time thinking my previous Acharya Guru Varga. Name is remembering, praying them, then our life will be line and coming parampara. I am lost little and pulling my ear, bringing, telling, don't go wrong way, you lost your time and life, please come. Then you are come back, then say Harasu. Other calling, Pasti, come. And now otherwise, all are falling in Maya, big problem. Who telling possible? Guru Varga. Otherwise, you know, Sabaka, barking and fighting. One, each other, no relation. Anurag, then relation with everybody. Then no will be Sabaka. Therefore, all are all time respecting. And now learning. Who are our Guru Varga. Then Anuragmay Bhakti, very easy. Very easy.
no Vaishnava has communication, then what is bhakti? Gurudev, Russia, America, Australia, all China, all country Gurudev is bringing with his love. Otherwise, who is doing? Is Anurag who giving? Crash for everybody ready, but meeting for nobody. Tell me. В этом заключается процесс нашей практики. Мы памятуем вот этих всех святых личностей, и от них приходит к нам, как анурага. А иначе, если мы просто памятуем обычных личностей этого мира, смотрим фильмы или читаем книги, то от них, соответственно, приходит их качество к нам, и мы привязываемся еще больше и больше к этому миру. Но если мы памятуем вечных спутников читания Махапрабху, мы получаем их милость, и от них мы получаем анурагу и способность совершать баджан. И даже если мы в какой-то момент отклонимся, то просто потому, что мы их помнили, они придут к нам и поправят нас, то есть поставят нас обратно на путь, скажут, куда ты пошел. А иначе, если мы просто сконцентрированы на материальном мире, мы будем как собаки. То есть вот собаки, у них нету привязанности никому, они бегают, друг друга там грызут. Поэтому вместо того, чтобы заниматься вот этой материальной деятельностью, мы должны сосредоточиться на всех спутников читания Махапрабху и больше никого другого не пускать в свой ум. All are eating food in house. All animals also eating food. But this Guru Varga is offering. And after you taking, remembering, then you will not understand when you changing. They are coming, they are sending after they giving inspiration, and they are all time protecting, like our guardian protecting us. Same Guru Varga protecting. Каждый в доме готовит какую-то пищу, и преданные они готовят пищу и предлагают ее, соответственно, Шриле Гурудеву и Кришне. И когда вы это все едите, вы даже не замечаете, как вы изменяетесь. I am telling now one small story. Narari Sarkar Thakur, Nityananda Prabhu, one very near and dearest and close. He is every day he is going all house to house. Hindu, Muslim, Isai, Christian, Yehudi, Parsi, not thinking. Going and there he is talking, make relation, and after calling, please come, hearing Sankirtanam, my Madan Mohan eating laddu, Govinda eating malpua, and Gopinath eating nice halwa, and you taking prasadam. Everybody is inviting. Есть один спутник читания Махапрабху, Нарахари Саракари Тхакур. Он каждый день, или не каждый день, но он очень часто ходил по домам обычных людей и рассказывал им что-то о Кришне и приглашал их к себе домой. И он им говорил, что у меня в доме Говинда и Гопинат и Мадан Мохан, они у меня там принимают различный прасад, ладу или еще что-то. То есть Богу принимают и делают прасад. И вы приходите попробовать этот прасад и, может быть, послушать там Харикатху. Then people is coming and before is praying Gopinath, please you nicely eating. Other you not happy, you and anybody coming, how can they will be happy? You take some prasadam and you leave, little is left, then giving everybody. He is
Govinda Gopinath Madan Mohan giving, all Vaishnavas giving, and after little remnants he is taking, keeping, and after he is distributing all people. Говинда, значит, Нарахари Саракари Тхакур, когда люди приходили, он просил Говинду, Гопинатху и Мадана Махана, всегда просил их принять вот это подношение, то, что он им готовил. И он хотел, чтобы они это принимали и были счастливы. Потому что он им говорил, что если вы не будете счастливы, то как люди, которые будут есть ваш махапрасад, они будут чувствовать счастье от вашего прасада, то... So then, people is coming and he is giving everybody's very tiny, little, and he is doing Nam Sankirtan. And how is Kirtan, you know? Oh, very nice Kirtan. Jodi Goranga Nahita Tabeki Hoita Kemone Dhoritam De O Radhara Mahima Premarasa Sima Jagate Janato Ke Madhura Brinda Vipina Madhuri Babesa Chaturikara Gao Puna Puna Gaurangira Guna Sarala Karyamana. He is singing, dancing, remembering, and like he is raining, showering, all people, places. He is bringing and giving honor. Люди приходили к нему, и он им обычно раздавал только по очень маленькому кусочку прасада. Но после прасада он еще обычно танцевал, наверное, и пел. И пел очень такие хорошие киртаны, вот как Прабхуджи привел пример, он пел киртан Яди Гауранга Нахито. И люди, они... Много разных киртанов он пел. И люди, они слушали это, и во время этих киртанов, ну, образно говоря, он как будто бы брал милость, наверное, читания Махапрабху и разбрызгивал ее на всех пришедших к нему людей. After some time, then people not drinking this nectar, no kirtan rasa, no prasad rasa, then no darshan rasa, then people is no taste any other things. Then they are crying. Oh, where I lost, what I lost. They crying. He is making all our heart Srikhanda. This village name Srikhanda. This area, like Srikhanda means like pure, all are drinking butterscotch ice cream, but this is also little hard. But Srikhanda, one is yogurt hanging after water all gone drop, mixing honey, mixing cherry, saffron, and all with this making Srikhanda. Tongue is touching, melting, and going inside. Similar, that place is named Srikhanda. That place is anybody going without anything. Air inside going Kirtan Rasa, tongue inside coming Prasad Rasa, eyes inside coming Darshan Rasa, and memory brain is remembering Guru Vaishnavas, all forget our other world. Automatic they getting renounce and vairagya, bhakti, everything. Люди, которые приходили к Нарахари Саракари Тхакуру, они постепенно привязались вот к прасаду, к той расе, которую они получали во время этих киртанов. И потом, когда этого в какой-то момент им не было, то они чувствовали, что им не хватает. И поскольку они обрели к этому вкус. Деревня, в которой они все жили, в которой жил Нарахари Саракари Тхакур, она называлась Шрикант. Шрикант — это одно из названий также
определенной индийской сладости, которая делается из йогурта. Йогурт, он подвешивается в марле, и с него стекает вот эта сыворотка, йогурт получается густой, туда добавляют какие-то разные сладкие специи и ягодки, и вот и сахар может быть. И вот этот шрикант, когда вы его пробуете, он тает у вас на языке и попадает внутрь. Эта сладость очень вкусная. И люди, которые приходили в эту деревню Шрикант, они и вот просто им достаточно было прийти в эту деревню, и я не знаю, как там, ну, Прабхуджи сказал, им на язык попадал прасад, в уши входила санкиртана раса, там, наверное, ну, все было пропитано этим. И они чувствовали, а глаза получали даршан, и они чувствовали себя счастливыми. Therefore, that area, anybody remembering this Narari Sarkar Thakur, automatic Mahaprabhu, Nityananda Prabhu and Brajalila, their heart is automatic coming. And they are very happy, they pleased. Only they chanting, oh, Narahari is Narahari here, Pasana Diya, Kemani Godi ache. Narahari Sarkar Thakur, all stone is melting. And everybody is making soft. Anybody come, he is near, no more, heart is rock and stone. Therefore, Chaitanya Charitamrita, Kaviraj Goswami telling, all are remembering this Vaishnavas. And Vaishnavas, you don't know them, but they know you. They are making your heart is soft, sweet, and giving this rati, and giving the rasa, and making you qualified. Then bhajan is very easy. Then no more problems in life. Вот в этой деревне, ну и не только в этой деревне, все, кто пометовали о Нарахари Саракари Тхакуре, то к ним, естественно, у них в сердцах проявлялись Нитьянанда и Чайтанья Махапрабху. И их жизнь, она, ну, как бы обретала успех. И я не понял, там, почему Прабхуджи говорил, вокруг все было пропитано этой расой, и даже камни, они плавились от этой расы. Таким образом, если мы будем помнить спутников Чайтаньи Махапрабху, то, наверное, у нас всегда будет в сердце и Нитьянанда, и Гауранга, и наша жизнь, она будет обречена на успех. Да, точно, обречена на успех. Сейчас время арати, идите все на арати. Завтра у нас будет класс утром. Потом вечером в 5 часов приходите. Сегодня мы поздно начали. Много программ. А завтра мы вечером в 5 часов продолжим. Еще будет Харикатха. Money spending, respecting everybody, inviting, calling, nobody like. Money, bank money, all are making. But after you leaving, then people therefore not try to spending. Today, Shravan is helping me some. One Gaur Sundar accident, he is helping some, and some other devotees, Chinese, all devotees little giving. Then long time little making balance. Yeah. I know everybody is helping. How can helping? I am not possible for me. I am Guru Varga Junior is praying. All are helping good. Therefore, I am thinking this day is very special day. Why tomorrow is Jagannath Das Babaji Maharaj disappears day. Rasikananda Prabhu, Bhaktivedanta Madhav Goswami Maharaj. Many special days. I know everything. Therefore, I am arranging today program. Otherwise, my teacher tomorrow doing. But tomorrow all inviting. That temple. Puri Maharaj, Bhaktivedanta Puri Maharaj, his disappears day now. There is 7 days program is running now. They today also inviting evening time. Tomorrow they inviting. Now many program. But I know everything. Therefore, today I am choosing. I am doing today. Bhaktivedanta Puri Maharaj, there is big program running now. I am thinking Madhav Maharaj is there today.
This type of program in our Gurudev Sangha is first time. Last time we no. Okay. No, first time like. No, I am did it before. When? That time, 1980, 68, 78, and last 84, 85, last. Why? Padmanabh Maharaj, Krishna Swami Maharashtrian, Kunjibai Prabhu, my manager, he is living, they are living. 84, 85 living. I have now, Gurudev is a Western country, no, I have guardian, and I am the time, and new came, Madhav Maharaj came, Van Maharaj came, all are came, they are now, Ferusha Sachaji, and how I am telling, I know like, but here, nobody, I am free, I am free, I am free, I am not afraid, no scared, they are not pulling me here, no beating. Beating? Nature. They pushing, beating, abusing. In Facebook you look, how many things is they giving. You little checking, then looking, how many things insulting. But here I have no problem. Jagannath is supporting me. Gurudev is supporting me. What to afraid now? I am not afraid. And this all are came. There is, I know poor, but they helping all. Look, last night, morning to they start cook. Complete night they cooking. Boys are. Эти ребята, которые вот местные там другие, они просто... Арийские вот, которые уважают Прабхуджи там, они с ночи начали до утра. Дети готовили. Тарун, это бедный, но он организовал тоже лимон. Everybody is, देखो, Devaki is in Delhi, but she is running come. Даже Devaki сюда приехали из Дели. Then Guru Varga like, then what can I do? Guru Varga хочет это, что я могу? Shamrani Mataji here, and everybody, Madhav Maharaj came, without invitation. All are came. Then this is good. Чало арти. Ну, то есть, вот этот праздник Прабхуджи периодически его старается делать, ну, то есть, выражать почтение нашей Гуру Варги. Но многие против. Никто не любит тратить на это деньги. Жадные. Да. Но здесь как бы его никто не связывает. Преданные приходят, помогают, дают деньги, и он устраивает роскошный праздник. Просто чтобы выразить почтение, да, Гуру Варги. А в других местах другие ачарьи его контролируют. Говорят, не надо тратить на это деньги. Никто не хочет на это тратить. А он хочет, поэтому... Так. Это не первый раз этот праздник происходит. No problem. All are helping, this is good. Yeah, tiny time will be good. This is good, all help coming and everything running nicely. No problem.